Взлом Bybit на 1,5 миллиарда. Темная сторона наследия биткоина. Дональд Трамп и стратегический биткоин-резерв США. Вы на Крипто.ру. Это 8-й криптоскандальный выпуск. Подпишитесь на канал, чтобы не пропускать новые видео. «21 февраля криптобиржа Bybit стала жертвой крупнейшего в истории криптохакерства. Украдено 1,5 миллиарда долларов в эфириум. Событие не только потрясло криптосообщество, но и вызвало вопросы о безопасности крупных бирж и возможных последствиях для индустрии. Атака произошла во время рутинного перевода средств. Хакеры манипулировали интерфейсом подписания, изменив логику смарт-контракта, и перенаправили средства на свои адреса. Исследования, проведенные такими фирмами, как Elliptic и Chainalysis, а также заявления ФБР, указывают на причастность Северной Кореи. Группа, известная как Trader Traitor, вероятно, является частью Lazarus Group. ФБР классифицировала активность как часть кампании, направленной на финансирование баллистической программы Северной Кореи. После кражи хакеры начали отмывать средства через сложные схемы. Сначала украденные токены обменивали на эфир через децентрализованные биржи, затем передавали их через множество кошельков и на другие блокчейны с помощью мостов. После обменивали на другие активы через сервисы вроде Tornado Cash и CryptoMixer. Bybit быстро отреагировала на инцидент, заявив, что остается платежеспособной. BenchJoe подтвердил, что активы клиентов обеспечены в соотношении 1 к 1, и менее чем за 72 часа биржа восстановила резервы, привлекая экстренное финансирование от таких компаний, как Galaxy Digital, Falcon X и Wintermute. Новый аудит резервов, проведенный фирмой Hacken, подтвердил восстановление баланса. Кроме того, Bybit запустила программу вознаграждения. За помощь в отслеживании и восстановлении украденных активов предлагается до 10% от возвращенных средств. Биржа также сотрудничает с экспертами, в том числе с Chainalysis, для предотвращения вывода украденных токенов в фиатные валюты. Для Bybit инцидент стал испытанием репутации, но быстрые и прозрачные действия, включая прямые трансляции с обновлениями, помогли сохранить доверие пользователей. Некоторые комментаторы даже похвалили Bybit за мастер-класс в управлении кризисом. В Белом доме объявили о создании цифрового Форт Нокса, государственного резерва биткоинов и других криптовалют. Дональд Трамп, президент США, недавно подписал исполнительный указ, создающий стратегический биткоин-резерв. Это означает, что правительство будет хранить биткоины как стратегический актив, подобно золоту. Майкл Сейлор, основатель MicroStrategy и известный сторонник биткоина, активно поддерживает эту инициативу. Он предлагает, чтобы к 2035 году США владели от 5 до 25% от общего предложения биткоинов. Стратегический крипторезерв США начнется с биткоинов, уже конфискованных в рамках уголовных дел. В будущем могут быть найдены способы покупки дополнительных биткоинов без затрат для налогоплательщиков. Трамп видит в этом шаге возможность сделать США лидером в цифровой экономике. Сейлор считает, что резерв может генерировать триллионы долларов и помочь управлять национальным долгом. Однако сообщество криптовалют разделилось. Одни видят в этом шаг к широкому принятию биткоина, другие опасаются, что вмешательство государства может подорвать его децентрализованную природу. 7 марта в Белом доме прошел первый криптосаммит. Событие стало ключевым этапом в диалоге между правительством и криптоиндустрией. Саммит объединил около 25 участников, руководителей компаний, инвесторов и представителей президентской группы по цифровым активам. Среди приглашенных Майкл Сейлор, Влад Тенев из Robinhood, Арджун Сети из Kraken и Брайан Армстронг из Coinbase. К ним присоединились чиновники, включая министра финансов Скотта Бессенса, министра торговли Ховарда Латника и генерального прокурора Пэм Бонди. Президент Трамп лично возглавил мероприятие. Саммит явно показал намерение администрации Дональда Трампа создать более благоприятную среду для криптоиндустрии. Уже были отменены несколько регулярных действий, включая дела против крупных компаний, таких как Coinbase. Кроме того, сторонники криптовалют, такие как Хестер Пирс, возглавили задачи SEC по криптоактивам, что сигнализирует о смене приоритетов. Брайан Армстронг подчеркнул необходимость законодательных изменений, особенно в области регулирования стейблкоинов и реформ структуры рынка. Трамп в своих публичных заявлениях призвал Конгресс принять законы о стейблкоинах и рамках для цифровых активов,
до августовского перерыва, что может привести к более четким и благоприятным правилам для отрасли. Нет сомнений, что биткоин — это одно из самых значимых изобретений человечества. В идеальном мире создание биткоина должно было стать катализатором для децентрализации финансовой системы, улучшения транзакций, финансовой свободы и так далее. Но что если вместо этого он привел нас к чему-то гораздо худшему? Давайте рассмотрим темную сторону наследия биткоина и то, как некоторые заинтересованные стороны используют технологии, чтобы создать инструмент для слежки, контроля и возможной потери финансовой свободы для всех. Вернемся к истокам. Биткоин создан на фоне финансового кризиса 2008 года как ответ на провалы традиционной финансовой системы. В тот период доверие к финансовым учреждениям было на рекордно низком уровне, и многие люди, пострадавшие от кризиса, осознали горькую правду. Финансовая система построена не для них, а для тех, кто находится у власти. И тогда, в 2009 году, анонимный человек по имени Сатоши Накамото выпустил белую книгу биткоина, в котором изложил радикальную и революционную идею – независимая, децентрализованная валюта, которая работает вне контроля государств и банков. Биткоин должен был стать революцией, побегом от централизованной финансовой системы, которая долгое время диктовала условия. Когда биткоин стал привлекать внимание широкой аудитории, правительство и центральные банки осознали, что у них есть два варианта – бороться с неизбежным ростом цифровых активов или приспособить технологию для своих нужд. Успех биткоина представлял серьезную угрозу существующим финансовым институтам. Это осознание дало начало идее государственных цифровых валют центральных банков или CBDC. На первый взгляд CBDC кажутся всего лишь безобидным естественным развитием денег, но на самом деле представляют собой глубокий сдвиг в финансовом контроле. В отличие от биткоина, который децентрализован и устойчив к цензуре, CBDC работают на государственных блокчейнах, что позволяет центральным банкам отслеживать, контролировать и даже манипулировать транзакциями в реальном времени. Самая тревожная особенность CBDC – их программируемость. Теоретически это позволяет правительствам накладывать ограничения на то, где и как их можно использовать, а также устанавливать сроки действия средств, чтобы стимулировать определенные экономические поведения. На самом деле все уже происходит. Например, с 2020 года в Китае постепенно внедряется цифровой юань. Он полностью отслеживаем и привязан к личным данным пользователей. Китайское правительство наглядно демонстрирует, как система может быть использована для социальной кредитной политики. Ограничивается возможность покупать билеты на поезда и блокируются финансовые услуги, если человек считается ненадежным. На сегодня уже 134 страны исследуют или внедряют CBDC. В лидерах Китай с тестированием цифрового юаня, а также страны, полностью запустившие CBDC – Багамы, Нигерия и Ямайка. Результаты борьбы за доминирование в мире денег еще не очевиден. Но одно ясно – и биткоин, и CBDC сыграют важную роль в формировании финансовой системы будущего. На этом все. Смотрите прошлый выпуск «Криптоскандалов», в котором мы рассказываем, как DeepSeek обрушил американский рынок акций на $1 триллион, о тихой революции эфириум, о мошенниках и токене Трамп. Поставьте лайк, если видео вам понравилось. Пока!